3, 2, 1. Поїхали. Віоліті, про колекціонування! Magic Money традиційно показує вам привіт. Шапки зняли. Сьогодні у Magic Money був перший день на морі. Але ми не про це. Ми, як завжди, зустрічаємось з вами раз на два тижні, щоб обговорити новини у світі нумізматики. Magic Money традиційно порадить вам, що можна Продати, щоб заробити, що можна купити, щоб інвестувати свої кошти, звати мене Денис Мінін, і ми, як завжди, починаємо. Привіт тобі, Сергію. Вітаю вас, наші любі друзі та підписники нашого каналу. Да, новин дуже багато і лотів теж Тож розпочинаємо. Я знаю, що новини дійсно цікаві цього тижня. Так. Ну, э, по-первых, самое крутое — это так называемые золотые жуки. Я вас могу поздравить. На этой неделе золото впервые преодолело отметку в 3500 долларов за тройскую унцию. Это просто фантастический вообще результат. Я, конечно, в шоке. Надеюсь, кто-то успел зафиксировать прибыль. Кто держит деньги в электронном... Ой, эти, золото в электронном виде, так как физическое золото, Буквально два слова пробежался сегодня по ломбардам, і скажу так дуже скромно покупают, в отличие від от курсу реального металу. Но монети подорожали як как, как мінімум в рази піднявшись к уровню металла. і це, це та, новина для золото. тих, хто пише в коментарі: інвестуйте в золото, ніби ми цього не бачимо. Меджик мані це знає, але говоримо традиційно про монети. Що там НБУ показав та розповів? Ну, що ж, НБУ нам показало дуже цікаву новину. Значить, виходить монетка неплохо фокусується Чорнобиль. Відродження Лось Європейський у сувенірній упаковці 25.04.2025 буде презентація цієї монети, а також і без сувенірного пакування теж у ці дати, коли саме буде продаж цієї монети, поки не відомо, але, але ми побачимо іскіз цієї монети теоретично, 25.04.2025, тобто з цієї п'ятниці, от що касаємо цієї новини, вона дуже цікава, тим, що кінь проживальський, тобто перша монета у серії, вже Вырывал за отметку в стоимости 3000 гривен. Это просто фантастический результат Не при тираже монеты 40 тысяч штук. Но монета, скорее всего, у конь проживальский будет продолжать свой рост и дальше. Почему? Потому что первая монета в серии, которую успели вывести очень много за границу. Все остальные монеты оставались, в принципе, почти все на территории Украины. Соответственно, конь проживальский будет продолжать свой рост, однако лось все равно необходимо прикупить. Кількість слів української Magic Money в е нашій традиційній Подражаю. зустрічі також перевалила за традиційно за що тобі повага? Це зафіксували далі. Дякую. Теж е із цікавого, дуже крута продажа була монети на Віоліті. Просто вообще всіх. Е инвесторов и коллекционеров монет 50 копеек СССР, это с 1921 по 1927 года выпуска, значит, был проход э, буквально недавно, вот э, дата 17.04 продажи была, ушла монета рядовая, обычная, но в превосходном состоянии, за 7556 гривен. Ну, просто фантастический результат, что очередной и... раз подчеркивает... Так, что про что нам что заговорить, я... да про то, что инвестиции в монеты 50 копеек очень хорошо работают и продолжают удивлять. Это реально круто. Поэтому у нас дальше начинается рубрика «Шокупыт». И я хочу вам подсветить монету, яка дуже недооценена до цели, так сказать. Это монеты 50 копеек 1912 року Николая II это рядовая монета. Но у этой монеты особенность в том, что на сегодняшний день можно найти в превосходном состоянии монету, и стоимость на данную монету будет очень невысокая. И до сих пор еще недооцененная эта монета стоит от 2500 гривен до 4000 гривен. А учитывая, что монеты СССР, вот эти советы, полтинники, обогнали уже в стоимости такие монеты Николая II, я рекомендую обратить внимание очередной раз на эту монету, потому что она очень недооцененная. И судя по стоимости роста на советские монеты, эти монеты империи скоро начнут свой колоссальный рост. Поэтому можно уже потихонечку инвестировать и в такую монету. Запомнятали твой прогноз? Да. Рухаемость, да. Наступная монета, 1 рубль, 1913, 300 лет до Марамана. Можно рассматривать инвестицию, да, э, как инвестицию в данную монету до стоимости до 350 долларов. Интересная монета, по-своему, очень красивая. Она действительно, э, ну, это донативный рубль, он многотиражный, но при всем этом монета на сегодняшний день еще недооцененная, можно продолжать в нее обходить, то бишь покупать себе, если есть интерес, допустим, покупать монеты Российской Царской Империи, вот этой, то этот рубль, он представляет очень хороший интерес с точки зрения инвестиций, потому что можно купить данную монету в превосходном состоянии еще недорого, а монета постоянно дорожает в цене. То есть как инвестиции, так и как Украсить вашу колекцію можна. Це є, Все. це є, давай ще. Бачиш, я тебе да. не зупиняю, Все. ти набрав динаміку, набрав хід крейсерський. Да. Що, що, що ще можна купити? І так, Нацбанк випускає монети останнім часом тиражами по 7,5 тисяч штук. І так. В 1998 году в Украине вышла монета номиналом 10 гривен, 1 унция, 925-й, пробы с тиражом 7500 тысяч штук. И имеет она три вида. Это монеты, посвященные Олимпиаде, нога а? И три монеты э, имеют название «Лыжи», биатлон и «Фигурное катание». Так вот, дорогие друзья, данная монета... У нас сейчас можно, в принципе, купить эту монету по цене ориентировочно 2300 гривен. Вот сейчас, пожалуйста. Также 2500 гривен есть одни, эти же монеты. Там даже 2200 вот сейчас вот есть в продаже, например. Вот. И я вам хочу сказать, что учитывая, что у нас банк с такими же тиражами сейчас монеты продает по 4000 гривен то можно вполне спокойно рассмотреть данные монеты с точки зрения как инвестиций, так и просто даже для коллекции, потому что их действительно мало в продаже, а цена просто копеечная. То есть у них цена сейчас, вот я вам показал, 2200, 2300, она меньше, чем обычная архистратик инвестиционная монета. То есть юбилейная монета в пруфе, с сертификатом, в футляре, она дешевле стоит, чем обычная инвестиционная монета. Поэтому, дорогие друзья, тоже настоятельно рекомендую обратить внимание на такую монету України, которых дійсно мало в продаже. У них три монети в серії, тобто лучше всі три одразу перепадать. І тираж 7,5 і половину також як современный, але дешевле почти в два рази. Відчуваєте, як надихаюче літо, ну літня погода, ще не літо, але ось ці плюс 25, плюс 30 відчувається як літо, впливають на Magic Money. Сподіваємося, а ти частіше будеш ходити на рідненьке Чорне море и с этим запалом так. нам рассказывать. Це є, Давай далее. Ну что, что продать? А, продать, скажем так, можно. Есть интересная монета, ее можно рассмотреть как продажу, так и покупки. В принципе, это 20 гривен 2004 года. Не вмирає душа наша, не умирает воля. Тарас Григорьевич Шевченко. Стоимость на данную монету э, от 15 тысяч гривен. Тираж у данной монеты 4 тысячи штук. То есть, в принципе, достаточно немаленький тираж. Монета интересная сама по себе, и можно действительно рассмотреть ее с точки зрения продажи, потому что стоимость уже неплохая. Также она имеет очень достаточно патриотический слоган данная монета. Плюс имеет разные купляры. Вот, допустим, то зеленый был, это розовый. Можно поискать разные вариации. Монета патриотическая, очень красивая, и можно рассмотреть ее с точки зрения как фиксировать прибыль, потому что от 15 тысяч она стоит, так и для себя купить, потому что у нее есть все шансы на успех продолжить свой рост в стоимости. То есть вот такая вот интересная монета. Угу. И еще, что, что продать? 20 гривен 2001 года. Серебро. 10 роков независимости Украины. Подорожала монета очень, очень, очень хорошо. Подорожала, значит, у нее есть две особенности. Тираж точной монеты я не нашел в каталоге, но, может, где-то есть, но подпишите в комментариях, может кто знает точный тираж данной монеты. Дело в том, что в каталоге указано вот как. Значит, есть монета с сертификатом, есть без сертификата. Но стоимость монеты начинается от 40 тысяч гривен до 80 тысяч гривен. И вот самые дорогие считаются с сертификатом, потому что сертификат имеет, я так понимаю, значение до 1000 штук, а без сертификата сколько их неизвестно. Однако в продаже их очень мало или практически вообще нет. Но монета интересная, и если она у вас вдруг где-то лежит, и вы вот случайно, вот посмотрев это видео, узнали об этом, что у вас есть такая монета, и я вам хочу сказать, что стоит она от 40 до 80 тысяч. Непогано. Так, можна зафіксувати. Можна зафіксувати прибыль і занурити у ці монети, які я попередньо вище чи раніше вам озвучив. Добре, добре, ну, це є, це є Сергій. Ну що ж, цікаві лоти. Я очікую на талер. Європеїзація, щоб, знаєш, що, ну тільки ти нам про рублі тут московські кажеш, а ще й. І... Буде в нас Талер, талер. сьогодні. Да, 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 Талер просто бом бомбезный, вообще, нет слов. Утекаю, как говорится. 1863 года, Франкфурт, это Германия. Безумно красивый Талер, я когда его увидел, я не мог пройти мимо, ну просто неимоверная красота, фантастический высоченный рельеф, очень классная прорисовка, детализация, реально городской такой именно часть города, изображена на монете, ну, безумно красивый Талер. Достаточно современный, это стандартная серия Германской империи. Там много видов этих талеров за разные города, там их всякие княжества, но этот талер просто меня впечатлил. Поэтому, дорогие друзья, вот по ссылке в описании обязательно обратите внимание на эту монету и по возможности сносить ее прямо сейчас, потому что я такое вижу впервые у нас в Украине в продаже. Угу. Талер цікавый показал и проиллюстрували. Посылания да. до... А также очень интересный лот, который я не могу пройти мимо, так как тема сегодняшнего дня полтинники советские 1924 года ПЛ. Просто в превосходнейшем состоянии. Я сейчас объясню, почему я вам его показываю. Посмотрите на это состояние данной монеты. Ну, просто вот этот портрет молотобойца, это вот действительно эталон коллекции, то бишь, я сам мечтаю собрать всю коллекцию, вот чтобы портрет читался данных монет. Стоимость, конечно, внушительная. Однако, дорогие друзья, на барахолках, слетах, клубах, где вы там бываете, в интернете, ищите, смотрите, старайтесь найти себе в коллекцию, подобную монету. Ілі у кого є бюджет позволяет. по посилки в описанні. Вот така замічательна монета. Я не мог пройти мимо. Слухай. Ну, сьогодні фантастично, швидко, ємко, цікаво, різнобоково промайнули наші з тобою. Там вже зараз 14 хвилин розмови будуть. За що Сергій Меджик Мані? Я тобі щиро дякую. Дякую вам. Підписуйтесь Віоліті про колекціонування Меджик Мані. Залишайтесь с нами, раз на два недели обговорим нумизматичные новости. Папа. Пока-пока.